Итак, 20 секунд, чтобы перевернуть майку. Был виден судьям, и номер должен быть виден для того, чтобы система его старт, друзья. Это... Кусочек, все нормально. Я просто переживаю. Когда надо будет... Еще вот раз кончилось, что делать? Держи куртку. А Ященко Артем, можно у вас взять интервью? Интервью можно у вас взять? Рассказывайте. Еще один полумарафон. Всем отличного дня. Поехали, друзья. Тебе нужен нож. Молодец. Говорят, что, слушайте, мы болели все здесь за вас. Болели все за вас, переживали. Ура! Прибежал! ACDC, я-то думаю, что же вы так бодренько бежите. Спасибо все, за давайте поддержку. бегите, там медаль, согреваться. На все дистанции меня поил. Команда час 40. Спасибо. Посмотрите, пожалуйста. Пейсеры всех выгнали вперед, да? Ну что, удалось вам сегодня? А где пейсеры? Ты их обогнал. Личный рекорд, ура! Вот так вот, друзья. Личный рекорд, мы сегодня встречаем Молодец. Ну большое как? количество Тяжело? людей. Тяжело? Кому удалось Хорошо. выбежать на свои Хорошо бежать. рекорды. Представляете? С этими Вы спейсерами. еще ждете кого-то? Нет. Или уже прибежали? Не Всё. быстро, немедленно, вот так вот здесь ровно. Маму ждем. Все Идеально. правильно, все правильно. Которая сегодня проходит группу час 49. И узнаем, как им удалось. Смотрите-ка, они всю дорогу тянули всех за собой. Ну поделитесь со мной, расскажите, как вам сегодня удалось, какая у вас была группа, держались. Все хорошо?